На конкурс дети читают стихи. Кирилл Горбунов. «Щенок и снег» Леонид Дьяконов. На белый снег взглянул щенок и ничего понять не мог. Откуда столько белых мух набилось к нам во двор? А может, это птичий пух летит через забор? Он спать открыл, и снегу хватит, и стал задумчиво жевать. Жует, жует, ну вот беда, на языке одна вода. Совсем скумфузился щенок и в кнуру обратно лег. Он был не дуб, а просто мам, и снег впервые увидал.